Всем привет, ребятки! И сейчас мы со всей компашкой, со всеми друзьями. Сейчас мы на пикнике. Офигенное место, господи, люди, вот. Вот, ну просто солнца, слава богу, нет. Вот такие вот тучи. Это, в принципе, хорошая погода для нас. Мы уже чипсы поели, пепси среднюю выпили, потом фрутс литровый тоже выпили. Ну, вон, смотрите, какая компашка. Раз, два, три, 4 пацана и 3 девки. Вот, смотрите, как классно. Кристина там что-то тоже снимает. Засранка! Что? Кастрик распалили. А ну быстро закрыли. А я говорю, что я умею палить кусты. Кричит где-то вдалеке. Вон, смотрите. Тут так Да, просто мы живем в Украине. Смотрите, это все завод. Давайте я сейчас пробегу, и вам все будет классно. Настя, смотри аккуратно. Тут, короче, прикиньте, мы, получается, попали на какую-то гонку. Там, получается, 3 мотоциклиста, и они тут так гоняют. Вообще. Ну, постараюсь заснять, если они еще раз будут гонять. А то они там что-то заглохли. Вон, Саня там что-то запалил. Ну что, побежали? Вот тут всякие такие углубления маленькие. Короче, надо было салфетолку брать. Где? Какой нафиг Вадик, ты чё? Вот мои кроссовки. Лера там милуется. А вот Кристина кроссовки. Мы обои разовые. Блин. Что ты сказала? В розовом цвете. Вон там кто-то идет. La закамиш кантадре. Кристина, походу, уже напилась. Пьяненькая чуть-чуть. Это не Вадик, алло. Да Я ладно. из-за напитка. Все заметили. Пацаки. Ю. Когда я немножечко сошла с ума, чуть-чуть. У тебя нос грязный. Из-за чего? Вот тут. Ой, еще покричи. Пацаки! Ходить вы к нам! Прикинь, сейчас придут. Привет, меня зовут девочка, а тебя як? Як тебе звать, хлопчика? Давай познакомимся! Спроси, як тебе звать, хлопчик? Меня Виталик зовут! Склон крутой. В смысле, что такое на пафосе склон? Вот, Хрен смотрите. поднимешься. И опустишь ты тоже. Тут мотоциклисты гоняли. А они там остались, Олег? Не Данил, мотоциклисты остались? Я сейчас. Иди покажу, как мы слазим. Одна вот так вот. Вторая вот так вот. Ой-ё! Так, я... Классно плывет. Походу, я сейчас тоже так спускаться буду, потому что... Задом, давай. Лови меня, Кристина! Они едут! Они едут, люди, они едут! Едут, слышите, слышите? Тихо, тихо, где они? Они на горку будут подниматься. Ядик, сюда, Альфа. Ну, блин. Ну, я, блин, что зря поднималась?
моптиль. О, кастрик-то хорошенький. Лера, это больно было. Там просто можно было. Ой, ну. Тихо! Помоги! И когда Кристина сходит с ума? Круто, да? И это не первый раз. Один сюда, блин, заезжал и вот так вот. Короче, я спускаюсь на низ. Кристина, полезли со мной! Люди, я жива! Я спустилась с нее! Вон там, ой, их уже больше. Отойдите! Ой, это желуди. Я нашла желудь. Когда первый раз увидел желудь? Ой, там они. Только как теперь залазить? Лера, снимай! Оно будет видно сейчас. Ой. Да блин, дерево иди. Там два руля.